Когда проснулся я, со мною ни души не было в комнате пустой, окутанной в мрак. Не вижу ничего, не слышу ничего. Один во тьме я лишь трясущийся комок. Огромная дыра зияла в потолке. Массивный заводной ключ я смог там различить. Вдруг прямо из него внезапный звук возник. То голос был таинственный, пугающий меня. Юный грешник, отныне навсегда не выйти тебе из этой комнаты, поверь. Готовься вечность встретить здесь, промолвил он. Тот же миг вспомнил все деяния, одни были, что не зря был заключен в столь ужасном темном месте. Нелегко время грехов, совершенных в прошлом мной, но не вернуться мне уж в прошлой жизни никогда. На обеих руках моих наручники оттенок красного, я уверен, этот цвет крови пролита когда-то. На обеих ногах моих кандалы оттенка синего, я уверен, этот цвет чьих-то безутешных слез. Рурира, рурира, тихо, где-то песня слышится. Кто же это мне поет во мраке колыбельную? Сколько времени протекло, устал я вопрошать. Застывший механизм нависший надо мной, и лишь поющий где-то приятный голос твой, спасая во тьме кромешной, сердце согревал. Однажды день настал, когда я осознал тот смысл, что изживительная мне всегда несла. Тогда придумал я не новые слова и колыбельной старой добавил голос свой. Из отверстия для ключа появился маленький белый огонек. Это ведь действительно послание, что отправила ты. Тут же ключ вращаться начал и тихонько мне сказал: хоть свои грехи былые ты не смоешь никогда, но вставать их слез и крови, но слова любви и зла воплотим с тобою вместе в песне, что звучит всегда. Красные наручники исчезли на прощание, мне сказав: потерпи еще немного, скоро ты переродишься. Синие кандалы исчезли на прощание, крикнув мне: с новым днем рождения поздравляю я тебя. Кругом все пошло и белый цвет окрасилось. Скоро наконец с тобой снова встречусь я.